Вітав ефірі лайфстуді. Мене звати Ольга Гвоздецька. У Грузії тривають протести проти закону про іноагентів. Попри те, що на вулиці Тбілісі та інших міст виходили тисячі людей. Сьогодні парламент планує розглянути документ у другому читанні. Партія Грузинська має» стверджує, законопроєкт має на меті стимулювати прозорість неурядових організацій і засобів інформації фінансованих за кордоном. Громадські організації та опозиційні партії називають закон російським і вказують, що метою грузинської мрії є ліквідація організацій, які опікуються розвитком демократії і блокування процесу вступу до Євросоюзу. Поговорити про ситуацію у Грузії запрошую до розмови Тамазі Какабадзе, керівника волонтерського відділу калина громадського діяча. Тамазі вітаю вас. Дякую, що ви долучилися. Вечора вам теж. Яке значення взагалі має цей закон? Ми розуміємо, що його називають проросійським. Опозиційні партії Грузії кажуть про те, що це направду калька російського закону про іноагентів. До речі, він називається не так. Закон про іноагентів це так вже в народі його прозвали. Для Грузії, От як це працює в Росії, ми вже розуміємо, вже бачимо, як це буде працювати в Грузії, чому громадяни Грузії виходять проти цього поки що законопроєкту. Еще раз добрый вечер. Ольга, напомню вам, что, мне кажется, мы год назад примерно сидели в вашей студии уже, не онлайн включались и говорили про то же, потому что этот закон год назад был внесен уже в парламент Грузии. И тогда были большие жестокие столкновения, и по уговорам западных партнеров этот закон прибрали. И более того обещали его не возвращать. Но, к сожалению, я тогда еще говорил, что если не случится вот день-два, есть возможность у общественности взять, как сказать, власть в руки революционным путем. Если нет, это все вернется на круги своя. Вот оно случилось, вернулось, и они уже, как сказать, более нагло, более агрессивно навязывает теперь принятие этого закона. Опять же, поднялся народ. Более того, в этом году, к счастью, противники оказались больше молодежи, чем старшее поколение и партийные девичьи. Хотя они тоже, естественно, там же, но очень много молодежи. Молодежи именно такого студенческого века, да, то есть там 20 лет, даже есть старшеклассники и так далее, то есть которые знают, что такое Европа и куда они сами хотят. Дело в том, что когда вы говорите о законе российской, да, то есть что вы понимали, мы и тогда говорили, что в Грузии не просто про российское сейчас правительство, оно и есть российское правительство. И если одно государство, которое называется Россия, только хвалит этот закон и поддерживает всячески Грузию в этом плане, вы можете понимать, почему он пророссийский закон, то есть одинаково скопированный от того, что уже есть в России, и за счет чего прибрали все инакомыслия определенным образом. Более того, все, все западные партнеры, еще раз, потому что Грузия, как и Украина, собирается в Европу, и дали некий карт-бланш вступления для Европы, да, то есть есть первые шаги со стороны Европы. И они просят не принимать, Америка просит не принимать этот закон, что это закроет дорогу в, в Евросоюз, это закроет дорогу к финансированию каких-то инициатив из Грузии инвестиции в Грузию, но ничего э, они слушать не хотят. В, в, в ответ звучат абсурдные обвинения Европы, чуть ли э, устраивание революции в Грузии. Э, звучат тезы, что э, э, если бы не... Вот как раз все вот эти люди, которые сейчас говорят об этом, как раз они, их представители сидят в Грузии и вот работают против... Э, строя, который сейчас есть, собственно, против режима. Да? То есть, и в этом плане откровенно видно, куда уже Грузия собралась она собралась конкретно в Россию. Да? То есть если, извините, не, не, мы хотим отказаться от Европы, это они от нас отказываются. И у нас другого дороги, другой дороги нет, идти только в Россию. Да? То есть надо же какого-то партнера иметь. Собственно, российские интересы сейчас во всем Грузии, поэтому и закон этот принимается в угоду России абсолютно, чтобы потом всякое инакомыслие прибрать абсолютно. И вчера было выступление ихнего как сказать, родоначальника этого мечты, который, собственно, озвучил все, что он хотел озвучить, обнаглевший уже, не скрывая свои позиции относительно всего, что он видит вокруг политической ситуации с Грузией, он так и сказал, что Европа уже далеко, Европа нам не нужна, мы будем сами разбираться со своим языком, со своим отечеством, у нас есть стратегическое направление, главное соблюсти мир, нас не втянули открыть второй фронт, мы вот прошли этот военный период с Украиной, так, чтобы у нас вот сейчас мирно, и Украине типа тоже надо было бы быть умнее, чтобы не лезть на рожон. Типа, да? Вот все тезы, которые он озвучил, абсолютно российский нарратив. Тамазі, тут дозвольте додати, що я прослухала, до речі, це звернення е, пана е, голов, голову грузинської мрії, так е, пана Іраклія Гарібашвіллі. Е, е, то він сказав так: він оцей е, весь спіч про те, що нас не втягнули е, як Україну у війну, ми вистояли, і ми не хочемо, щоб нас використовували в грі проти Росії. Він заразом додав дуже голосно фразу, що Грузія стане членом Євросоюзу до 2030. Року. Що це за риторика така? Це маніпуляція, це е, ну, просто декларація порожня про вступ до ЄС. Чи все ж таки Грузія, принаймні ну, провладна партія зараз, да, вона е, хоче якось між крапельками пройти і в ЄС вступити, і Росію під боком мати як партнера? Ну, смотрите, такой игры не получится. Все, что они говорят, это надо развернуть на 180 градусов, чтобы вы понимали. Да? То есть, естественно, Европа этого не примет, то, что сейчас происходит в Грузии. То, что дали Грузии вот, как бы предварительно идти в Евросоюз, это был некий бонус не правительству и не конкретно этим людям, которые сейчас об этом говорят народу, потому что они видели прошлогодние выступления э, людей и они дали в виде бонуса. Поэтому то, что он говорит, что мы в 30-м году э, типа вступим, они во-первых так думают, что они будут у власти, они уверены, что будут у власти. Вот и именно они войдут в Европу. Но ну, поверьте, таких людей э, с таким э, управлением, э, направлением э, не ждут в Европе. Там свои законы, да, я не вам не объяснять, там свои директивы. И если Грузия это не будет выполнять, вот задумайтесь хоть на секунду, кто их туда примет? Вот смотрите ситуацию с Украиной. Дали некое задание, да, то есть, которое надо было выполнить. И Украина, слава богу, каким-то образом медленно, но их выполняет, учитывая военную ситуацию. И тогда Украина, и то Украина еще вот не подошла да, там, до, до, до тех дверей, а где Грузия? Грузия вообще, я не знаю, на, на сколько километров отдалилась от всего этого э, состояния. Поэтому никто там Грузию не ждет. И вот этот разговор о том, что мы... Эта игра, знаете, просто на публику, на свою, на своих вы, избирателей. Такого нет. Mm -hmm. И маломальские понимающие люди я, понимают, что это абсолютный блеф. А, дивіться ще а, голова грузинської мрії вчора, під час до речі, масованої. А, акції а, стягнули людей. Є підтвердження того, що людей звозили зі всієї країни до Тбілісі. А, це були працівники держструктур, держорганів. Ну, тобто, як в Росії це робиться, коли треба зібрати масовку. А, є підтвердження цього направду. Так от, вчора під час цієї акції голова а, Грузинської мрії вказав, що опозиція значно втратила підтримку громадян, а, що а, нібито впали проти. 2021 року, неймовірно, рейтинги опозиційних партій. Ви ж спілкуєтеся з родичами, зі знайомими з Грузії. Направду це так? Ну, смотрите, я ще раз говорю: що ці люди, я не знаю сейчас з ким вот вірити Путіну, допустим, да. То есть все, що говорить, поверьте, это так, на мільйон есть То, что они говорят, это некой придуманной истории, фантазии и созданные какие-то, не знаю, измышления из, из, определенных там, не знаю, мозговых клеток, может быть, сидят там политтехнологи, говорят, что говорить и как. Вот. И такого нету. Дело в том, что да, единственное, в Грузии сейчас создалась не только одна оппозиционная партия, который проиграла предыдущие выборы, имеется в виду Михаила Саакашвили его партия сейчас намного больше оппозиционных партий и более того, когда он говорит, что потеряла оппозиция, он может иметь в виду только вот одну партию, которая была до этого, да, практически основная оппозиционная партия, но сейчас их 5-6 оппозиционных партий. Я не скажу, что они больно сильные, но в любом случае они пере переделили на себя какие-то проценты голосов, да, то есть, которые будут в дальнейшем голосовать на выборах. И учитывая общее количество этих оппозиционных партий, все равно больше, чем у них, намного больше. И они прекрасно знают, что если не будут подтасовывать, как все остальные выборы, до этого, как сейчас, извиняюсь, 87 или сколько было у этого ненормального господина, то же самое себе нарисует какую-то цифру. А это они умеют. То, что вы говорите, сейчас свозили людей, да, свозили. К сожалению, к стыду свозили учителей с детских садов воспитателей школьных да там есть разные даже спортивные школы закрывали да, вот то что вы говорите типа у нас сегодня санитарный день и не работала половина учреждений и люди которые там приехали даже многие не знали зачем вообще едут а попробуй не приехать и они кстати многие половина из них насколько я знаю и видел прямые передачи что развернулись еще до выступления вот этой вот этого главы минут через 40 люди начали уходить в отличие от тех молодежи, которые начиная с этой вечера и до 12 вечера ходят и гуртуются и там лозунги и песни и все остальное да в этом плане поэтому этой вот этой вот некая вот она только на картину чтобы сделать некую картину для каких-то там своих А до речі, молоді люди громадяни Грузії вони заслуговують окремих реплік від нас, тому що от, наскільки я зрозуміла. Особливо ніхто їх не координує із політичної еліти. Навіть оті опозиційні партії, кілька, які ви кажете, 5-6, вони нібито об'єдналися. Ну, принаймні, я бачила твердження однієї з лідерок таких о, о, такої опозиційної партії. Е, вона зазначала, що вони утворили штаб, вони об'єдналися. Попри те, що у них там десь є певні непорозуміння, можливо, або ну різниця в їхніх поглядах. Отут вони об'єдналися проти оцього закону про іноагентів. але молодь. Вони не координують, молодь виходить сама, і тут важливий момент: е, Грузія проходить в єврочемпіонат, і це неймовірно не надає не неймовірну наснагу молодим людям е, в Грузії, і вони е, гуртуються навколо загальної європейської ідеї ще й через оці футбольні змагання. Ба більше вони там якось звертаються до кахи Каладзе, так українці досі тепле почуття до нього відчувають е, відтоді, як він. Грав в київському Динамо. і Зараз він мер е, на столиці. І е, це ну, у, у певному сенсі, це феномен такий, це суто грузинський феномен. Чи ні чи я неправильно бачу цю картинку загально? Ну, По-перше, Кафі Каладзе. Да, есть это один із, як ну, сказати, ближайших соратників дзину Іванішвілі. Підседателям партії. Так, різних... тут, Тамазі, я вас переб'ю. Я мала на увазі, що молоді, молоді люди, які по інший бік Табору, ну, да, вони да, звертаються я, до нього, щоб да. шукати діалог. Я зараз до цього дойду. Він грав в Італії довго. Да? В в Разом з Андрієм Шевченком, до речі. Нет, Шевченка там грав. я к тому, что они они играли вместе, вот я о другом, что э, он прекрасно знает, что такое Европа. Я не знаю, что в голове этого человека произошло, что сейчас происходит, да, то есть э, в плане того, когда вот вот он полноценно отходит от европейской ценности, да, в этом плане. То, что вы говорите про молодежь, э, молодежь не видит в нем кумира в этом плане, потому что для той молодежи, которая сейчас именно молодежь, они чуть постарше ребята, да, то есть для них он не кумир никак, потому что они его практически не знают в этом плане. Да, то есть ему же достаточно много лет в этом, чтобы вот 20-летние ребята не знали и не смотрели того же Каладзе, да, то есть в этом плане. И обращение к нему, даже если таковой будет, будет бесполезно абсолютно. Потому что люди, там играется некая вещь структурно. Они настолько понимают, что если они развалятся, то привлекут к ответственности потом, потому что столько наворовано и все, все сделано и продано, то ответственность будет на всех, в том числе и на господина Каладзе да, в, в этом плане. И они не сдадут себя. И более того, пойдут на любые вещи, не то что на переговоры, вот как в прошлом году показывали, как били, будет то же самое. Если бы они не были так уверены себя, что э, используют все, вот как Лукашенко сказал, вы можете меня только расстрелять, да, то есть э, убить, иначе я не уйду. То же самое они сделают с молодежью отчасти тоже. То, что говорится про э, объединение партии, э, знаете, э, они прошлый год тоже как-то объединились в кавычках, да, то есть ну, мне не нравится всегда вот это объединение, потому что э, это как пороховая бочка, э, то есть у них как бы есть общее желание идти в Европу, но нет общего понимания относительно друг друга, как относиться к друг другу, чтобы эта цель была достигнута. То есть всегда есть какие-то претензии. Это плохо играет э, против них, да. То есть им очень пользуется режим сегодняшний этим, э, с, этой ситуацией. Но ну, ну, надеюсь, в этот случай хватит их ума им ума, чтобы э, хотя бы прийти к цели своей, а потом уже разбирать все остальные портфели, там, министерские и все остальные, создать нормальное коалиционное правительство. Там молодежь, она, знаете, э, как вот здесь в Майдан, вспомните, да, то есть абсолютно практически неорганизованные ребята, которые вот вышли на эмоциях, то же самое на эмоциях, потому что эти ребята... Они выросли, собственно, на ценностях демократических, свободы, европейских каких-то ценностях, технологий, даже то, что они понимают, что у них не российские гаджеты в руках, да, то есть в этом плане. И прекрасно понимают, куда им идти. Более того, половина Грузии, если, ну, половина, может быть, уже... или в Рос... извиняюсь, в Європі к сожалению працюють тяжким трудом, или учаться там, или були і и повернулися, і и прекрасно всі той що таке Європа і що може бути Росії. Да, Тамазі наостанок я вас питала про це е, рік тому, коли ви влучно згадали, ми обговорювали той самий законопроект, коли потім його відкликали з парламенту Грузії, зараз повернули і знову е, такі ж самі акції протесту на протидії. И что правда, влада влаштовує власть акції. акции. Э, так вот, э, як думаю, это, если закон ухвалить у другому читанні, э, чи может в Грузии статися что то кшталт штат украинского Евромайдана? Э, э, понимаете, предпосылки для этого есть. Они были прошлый раз, но люди не подготовлены относительно вот противостояния и понимаете, они упустили момент, когда та власть, которая сейчас есть, не была такая крепкая во всех отношениях. То есть у них все силовые структуры в своих руках, все. И более того, они следят за всеми. И они на шаг опережают их события. То есть не будет возможности тащить эти шины, ставить палатки и так далее, и так далее. Да, то есть. И без жертв, если это начнется, тоже не обойдется. Я прошлый год наверное, говорил, что нужна жертва. Но ну, жертва не специально сделана, но без жертвы не выборишь ты у них ничего. Да, и в, этом, в этот раз, я думаю, тоже будет, тоже будет такое противостояние. Вот. И если пойдут... Я сейчас чуть-чуть отойду в сторону, потому что какое-то количество молодежи, я не знаю, сколько там стояло человек, две тысячи, три тысячи, они приняли, так сказать, клятву, собирались там на площади Свободы, есть памятник там нашим погибшим героям и так далее, и дали клятву, что они не отступят. И что они именно будут бороться за ценности европейские и не дадут Грузии, не сдадут Грузию российским оккупантам, да, то есть так, такое было. И поэтому, я думаю, может быть, если начнется так, как здесь вот началось, и их родители увидят, что их детей действительно вот, жестоко и жестко разгоняют или обходятся с ними, может, вот, когда родители поднимутся их и станут рядом, все родители, вот, то тогда, может, какой-то результат будет. Но я думаю, будет большое кровопролитие. И я извиняюсь, что употребляю это слово кровопролитие, да, но оно и было. И что в прошлый раз, и там президентские выборы были тогда, когда стреляли пулями для зверей, там на медведей а кот такие же пули использовали, выбивали глаза, переломы и все остальное. Они используют все. И более того, сейчас в Грузии столько россиян приехало, ну они не все, мне кажется, просто приехали, убежали. Под этот шумок туда завезли Дофигища, извиняюсь, достаточно много количества каких-то людей непонятных, которые готовы будут в этот момент вступиться за нынешнее правительство. Да, то есть, и Россия понимает, что если потеряв Грузию, потеряет многое всего, потому что через Грузию проходят санкционные товары сейчас много, и Грузия им нужна. Що ж, від щирого серця бажаємо Грузії обійтися без кровопролиття у будь-якому разі. Дякую вам, що ви долучилися. Тамазі Какабадзе, керівник волонтерського відділу Геокалина, громадський діяч був на зв'язку з Live Studio. Обговорювали останні події у Грузії. Там сьогодні у парламенті мають у другому читанні ухвалювати так званий закон про іноагентів. Як кажуть, протестувальники у Тбілісі, це точна копія. Також закону на Росії він там також називається закон про іноагентів. До чого це призвело в Російській Федерації? Ми знаємо, нехай така ж доля не спіткає Грузію. Дякую, що були з нами! Бережіть себе, залишайтеся сьомим.